Привет всем! В работу приехал Hyundai Creta с повреждением переднего бампера. Куска не хватает, обратите внимание. Повреждение структуры. Здесь тоже. Ну, так как бампер состоит из нескольких составляющих, нижняя часть, то есть вот, обратите внимание, она повреждена, мы это будем восстанавливать. Здесь тоже зазоры не сходили, сейчас мастер выставляет их, поправляет телевизор. Ну, в общем, покажу, что будет на результате. Это начало работ наших. Потом покажу процесс, ну и окончание наших работ. Всем пока!